Привет, друзья! Это обзор на вот такой вот костер. Мы сосиски будем с Сашей делать, с дядей Сашей. Что ж, ребят, ждите. Ага, окей. Классно. Вообще на Хэллоуин такой делать. Офигеть, сладости или радость, ребят, вам. Ребят, давайте посмотрим, как там наш костер горит. Так, где моя палочка? Ё-моё. А! Ё-моё. Ох ты ж. О, ё-моё. Ю. Саш, скажи привет. Привет. Горит. Гори, ясно, чтобы не погасло. Да. Горит. Ясно, горит. Горит. О, Саш, аккуратно, блин. Оно горит уже, Саш, вот, не видишь? Время, плиз. Время. Саш, палку возьми, длинную палку возьми. Палкой делай. Или моей пользуйся. Не, подожди, не надо, ты же все расковыряешь. Вау. Круто. Костер потух? А, нет, костер не потух. Но тухнет. Саш, костер тухнет. Саш, костер тухнет. Я вижу, а что делать? Я сам не знаю, что делать. Вау. Костер.